Так, меняем фильтр масляный на BMW E46 автомат. Вот, масло слили. Масло, конечно, не айсовое такое, но все равно слили. Да. Потом, короче, у меня был стук в коробке. Вот, коробка сама. Вроде все так отлично. Ну, нашли вот тут вот такая фигня. Вот такой стук у меня был. Постукивал время от времени. Что это, я не знаю. А так тут все отлично. Так, кидаем масляные фильтры сюда. Сейчас будем сливать масло. Вливаем в ведро это масло. Магнитики все на месте стоят, как положено. Масло мы будем ставить родное. Заказывали. Вот. Сейчас покажу я масло. BMW. Масло вот свое родное. Желтого цвета. Все.